Олена Бондар или Елена Бондаренко? Олена. Да. По-украински, наверное, да. да, у вас? Клавиатура рисунка, такая... Да. Текс. Украинская клавиатура тут это или русская? Да, а как знаю. на русскую перейти? Не хочет работать, не хочет. Делаем куколеча. Улену, э, чин отходила уже скарге, какие-то на выборще законодательство mm -hmm. до Комитета свободы слова и информации? А что она то каким чином мы будем это На данный момент могу сказать, что первый комитет у нас не состоялся по причине низкого, низкой явки. На второй ни одного вопроса подобного характера не было вынесено. Мы рассматривали законопроекты. Что касается следующего, нужно будет посмотреть пошуршать, так сказать, по ящичкам, по входящей почте, для того, чтобы дать ответ на этот вопрос на нынешний момент. Нет? То, То не надходили на эти скарги такие, да? Пока нет, но опять-таки нужно понимать, что на нынешний момент, допустим, сейчас поступила в комитет, в комитете я была вчера, угу. возможно, какая-то жалоба зашла сегодня, поэтому угу. на вчерашний, на вчерашний вечер таких жалоб не было. Угу. Я не привыкла к вашей да. А останнє заседания, которое было 5 вересня, там не пришли представники, ну, депутаты от Влады, извановачивали, да, и очень вас, потому что, вопрос, вы потому что никто вообще из тех, кто написал об этом, несостоявшемся комитете, даже не соизволил хотя бы одному из депутатов отсутствующих на этом комитете позвонить и спросить, где вы, по какой причине вас не было. Я, например, в тот день была в Черкасах. И если уже быть так откровенно, можно было спокойно зайти в интернет и посмотреть, где я была, с кем я общалась. Я была на телеканале «Вика», я была на местном телеканале Роль, «Рось», я общалась с газетами «Вечерние Черкасы», «Нова Дуба». То есть хотя бы посмотрели, где я в этот момент была. Целая среда у меня была посвящена Черкасам. И за нас дают комментарии, что якобы у нас у всех сразу появились какие-то командировки. Но прежде чем такое говорить нужно понимать, что и командировка с бухты барахты не появится. То есть в любом случае какой-то подготовительный этап, какая-то под... подготовка к каждому твоему визиту в регион проводится. Поэтому менять свои планы, когда тебя предупредили всего за двое суток, когда у тебя распланирована неделя, но при всем уважении к своим коллегам, они же тоже должны понимать мой график. Это что касается меня. Что касается моих коллег, то же самое. То есть когда ты распланировал неделю, а тебе за двое суток говорят, что ты должен весь график свой поломать. И у нас срочно нарисовался тот комитет, потому что кому-то из нас захотелось его провести. Ну, как правило, мы такие э, просьбы, конечно, учитываем, когда у нас есть возможность. На этот момент, когда идет выборная кампания, когда мы в жестком э, графике находимся, когда мы планируем уже и на октябрь выезды, конечно, мы вынуждены учитывать свои выезды в том числе. Если оппозиция не ездит по региону. Ну что делать? <связывая> Я привыкла по этому ипаду. Тык-тык. Че, добрый день? Ну <связывая> все. Ви тісно співпрацюєте з прес-службою партії регіонів, правильно? Да. А можна запитати, чому на сайті партії регіонів так мало контактів взагалі, там обласних організацій, прес-служб, там, хоча б тому правда? Що, правда, тому що от на сайті батьківщини, посмотреть? на сайті батьківщини, контакти навіть мобільні? Чесно говоря, коли ми розробляли Я... новий сайт, ага. у нас должна була бути карта. которая содержит информацию абсолютно обо всех районных, городских, областных организациях с полными контактниками. Если они сделали, наверное...